общем, вот я все-таки смог сделать костер. Это было, вообще говоря, не так легко. Здесь, говорю, после бури здесь наплескало столько воды. Вот если видеть, вот это вот все, это смыло почву водой. То есть ее захлестывало вот сюда вот. Скажем так, если включить, плохо видно, но в общем, ладно. Потом, может, покажу. Смотрите, какой классный огонь получился. Он просто сейчас быстро уже станет намного меньше. Понятно. Потому что сейчас веточки облепиховые сухие прогорят. И уже такого огня там не будет. В общем, хотел немножко что-то сказать такое с точки зрения осмысления действительности. То есть сегодня посмотрел Бесогон ТВ, вроде какой свежий выпуск, который звучит как что-то типа: без Бога можно делать все, что хочешь. Ну, как бы, что-то там, как я понял, с Достоевским связано, где-то он это говорил в каком-то произведении. И вот Михалков, конечно, молодец в этом смысле, что он, как честный человек, что-то пытается понять, какие-то запросы шлет. Там по поводу этой была Ани Лорак, украинской певицы, которая там в начале спецоперации что-то писала осуждающее против СВО. Ее как бы пытаются отбелить. То есть он привел там примеры, что, ну, там был еще один товарищ из команды Соловьева. Соловьев объяснил, что что-то его послали в Донецк, он посмотрел, как там что происходит, и вроде бы осознал. Ну так вот, если каждого посылать в Донецк, я извиняюсь, как бы, это сколько надо денег-то? Ну это ладно. Факт в том, что ну да ладно, а вот то, что Соловьев про то же Ани Лорак сказал, что ее, что, мол, ее там украинцы травят, в список миротворца попала, что она такая вот, такая жертва теперь уже. Ну вот. И тот же самый Михалков направил письмо в администрацию президента и получил ответ из администрации президента от Пескова, известного тем, что он там руку предателю России Пугачевой целовал, когда она приезжала на похороны, скажем так, вот летом, что ли, это было. В общем, написал он о том, что сейчас я, слушайте, пенек возьму, наверное. Он был пенек где-то. А вот оно. На него прямо сяду. Поближе к костерку. Можно же. Нормально же. Вот так вот. Отлично. Отлично вообще. Сижу на пеньке. Вижу огонь вдалеке. Я его действительно вижу. Здесь как бы, да, у костерка. На самом деле вне костра многие уже замерзают. Пока здесь ходил, в несколько попыток пытался его разжечь. Ну, в общем, пришел ответ от администрации президента, от этого Пескова, что вот там подверглась эмоциональному всплеску, что-то такое, и что-то написала, теперь все осознала, и там помогает
там Донбасс и что-то такое, и что вот она там помогает какой-то там интернату для инвалидов в городе Шахтер детскому. В общем, Соловьев тоже не дурак, они взяли туда и позвонили директору. И телефонный разговор показали. А там говорят, да мы вообще не в курсе, кто нам помогает, никто нам не помогает. Вот, говорит, Лепс подарил, Лепс, певец, ребятишкам телевизор. Это да. А Нил Арак вообще не помогал. Вопрос, зачем администрации президента так врать? Зачем они занимаются отбеливанием вот этих предателей? Прогнившая прозападная верхушка, она все еще довольно-таки сильно прозападная. В России это надо понимать. Это будет вымываться, вот это прозападное бюрократическое ядро, оно будет довольно долго еще вымываться. То есть, как бы, чем дольше СВО будет продолжаться и конфликт с Западом, тем лучше с точки зрения вымывания вот этого прозападного ядра российского. Потому что все равно они там как-то держатся, пытаются держаться за свою систему, свои люди рукопожатные. То есть я просто вспоминаю вот этот случай. Во-первых, мне вот вообще непонятно, почему Песков все еще работает на своей должности. То есть там про него был репортаж и объясняли, что он там просто фотографии показывали. Он там с бомондом, всем этим шоу-бизнесом российским постоянно гулял. Там какие-то свадьбы, его свадьба, что ли. То есть человек такой вот, человек из, так сказать, такого пространства. Со всеми вот этот шоу-бизнес, который был в самом-то деле антипатриотичен. Мы это увидели очень хорошо на примере той же Пугачевой и остальных известных исполнителей, которые потянулись там в Прибалтику, в Израиль, так сказать, с критикой России. И не просто с критикой СВО, а с критикой народа, например. Там такие вещи люди услышали, что пипец. Все раскрылось. И вот с этими людьми как раз общался, там тусовался на каких-то тусовках. Тот же самый Песков. Ну, был репортаж. Ну и вопрос, а что он до сих пор делает в администрации, там пресс-секретарь администрации президента, то есть Владимир Владимирович, а почему Песков все еще у вас работает? Вот этот вот. Вообще говоря, это что-то типа Чубайса, только в администрации президента, из старых вот этих закаленных системщиков. Ну как-то он не похож на особо на патриота. Я как бы могу понимать одну штуку. Я недавно к ней пришел, к идее о том, что в самом-то деле вот реально в России может вот реально вспыхнуть гражданская война между вот этими прозападными предателями и обычным народом, который там за тех же предателей, за тех, кто живет хорошо, проливает кровь на СВО. Вот реально, потому что там в принципе возникает какое-то очень жесткое взаимонепонимание. Вот я вот смотрю на них, и мне вот как-то противно. Поэтому, может быть, было какое-то указание со стороны президента пытаться не, как сказать, ну, пытаться как-то тушить эту вот агрессию, может быть, какую-то в обществе, чтобы оно не рассыпалось на предателей и не предателей, как-то молчаливо как бы друг к другу. Ну, я так предполагаю, потому что вот действительно эскалация может привести к реальной гражданской войне. Пока все тихо и хорошо. А так вот, такие вот настроения, мне кажется, по крайней мере, я вот, например, как-то себя не очень комфортно чувствую там, в обществе предателей, полупредателей. Поэтому, да, вот и Пескова, конечно, не должно быть. Потому что если он получал такие указания,
А я думаю, наверное, скорее всего, такое и есть. То есть стремятся как-то успокоить общество. Наверное. Но, понимаете, ну нельзя вот так вот врать или пить, пытаться отбелить. И так вот откровенно, официально врать про ту же Анила Рак. Но она же из того же Бомонда, в самом деле. Это очевидные вещи. Поэтому как-то так. Выглядит все как-то все. Ну, вот я говорю, что и целование руки этой Пугачевой. То есть противно просто. И на Пугачева смотреть, и на Пескова на этого смотреть. Который вообще не патриот, в принципе. Ну, поставьте лучше того же Михалкова пресс-секретарем президента. Ну, по крайней мере, может быть, не такой профессиональный, но, по крайней мере, честный. Вот как я сейчас вижу. И как бы... что-то прямо аж холодно, уже дрожать начинаю. Интересно. Так, ладно, сейчас побегу уже. Немножко погрелся. Температура падает, наверное. И весь день заволочено было. Да, еще вспоминается пример с этой, по-моему, это был то ли начало лета в этом году. Типа было там новость, что там украинцы готовили теракт на кого-то, и в том числе на Собчак. Я тогда очень сильно этой новостью удивился. Прям такое ощущение, что решили девушку тоже отбелить. Ну, то есть, если заметить, сейчас Собчак стала как-то очень редко появляться, в самом-то деле, со своей критикой, там, со странными выкрутасами. Там у нее мама, да, депутат из этого Максакова. По-моему, нет, не Максакова, как ее фамилия. Ну, короче, депутат от Тывы, что очень смешно, она вообще не тувинка. Вообще там не жила. Поэтому как-то все странными белыми нитками. Вот это вот, как сказать, очень гнилая и темная вот эта вот рукопожатность и поддержка друг друга, вот этой бюрократии. В плохом смысле слова Россия, она вот как-то видна. Поэтому все-таки хотелось бы, чтобы потихонечку Россия прочищалась, как-то эти люди куда-то уходили на задворки, приходили какие-то более адекватные, более молодые, более способные, более патриотичные люди к руководству, чтобы ну, вот этот тренд на развитие экономическое какое-то в России, чтобы он не загас быстро и опять не вернулась к тому, к периферийной внутренней и внешней политике, скажем так. Когда Россия периферия, а Запад то, на что нам надо смотреть и потакать. Ой, ладно, все, на этом, наверное, достаточно я высказался по поводу, по крайней мере, моей позиции, что я думаю. Я считаю, что пресс-секретарь президента не должен врать и заниматься отбеливанием там, полупредателей. Поэтому, ну, как-то так.